Так, в общем, был у официального дилера сегодня забрал машину. Проблема была в том, что стучат задние ступичные подшипники, оба. В общем, дилер поменял и правый, и левый. По крайней мере, мне так сказали. Ну, вроде снял колпак, посмотрел, проверил. Да, действительно, гайки они откручены, болты точнее. Что-то доделали, да, согласен. Но проблема в том, что стук, люфт, он как был, он так и остался. Помню пробег 5500. Проблема эта появилась при 500 километрах пробега в первый раз. Записался сразу к официальному дилеру. Они меня записали на 1,5 месяца вперед. То есть только через 1,5 месяца я к ним заехал. Только сегодня проехал за это время 5000 километров дополнительно. И они мне поменяли подшипник. Но проблема как была, так и осталась. Подшипник стучит, но самое интересное, она не гудит никак. И старые тоже не гудели, просто стучали. То есть гула нет, только стук. То ли качество запчастей такое низкое, то ли квалификация сотрудников, слесарей. Не могу сказать. Я думаю, больше обращаться уже не буду. Лучше самому взять какой-нибудь нормальный, хороший подшипник и поменять. Я думаю, ничего сложного не будет.